Так, всем привет, продолжаем серию выпусков с видео про ивенты. Сегодня продолжается ивент «Порыв ветра». Сегодня у нас второй день. По нему, в принципе, все просто. Также тратите 1000 алмазов. И спокойно попадаете в рейтинг, получаете на следующий день награды. То есть вчера мы, получается, получили 30 чеков красных, 40 страниц, 30 ящичков. Можно, конечно, сегодня попробовать рискнуть, потратить 10 000 алмазов, чтобы войти в рейтинг в ежедневный и получить чеки золотых питомцев. Но это нужно потратить 1010. Можно даже попробовать 12, потому что завтра, насколько я помню, бесплатной покупки нету. Поэтому можно пострелять. Но вы так не делайте. Лучше, если вам не хватает алмазов. Так, сейчас попробуем. Постреляем. Так, 9, 10. Давайте 12 000 настреляем, чтобы нам зайти в рейтинг. Так, не забываем вот здесь собирать награды обязательно, потому что здесь чеки крыльев P12, никому они не лишние. Так, ежедневный рейтинг 28 место пока что. Ну, там в любом случае буду ниже. Вот, ну, посмотрим. Может быть, попаду в топ-50. Получу там чеки золотых. Ну, в принципе, можно в магазин зайти сразу на эту сумму скупить жетоны. Остальное уже будем завтра все делать. Здесь, соответственно, не забываем собирать звезды. Так, ну, в принципе, с этим событием у нас все. По жетонам уже 3600 у нас. По таблеткам 437. Страницы можно также посмотреть, как копится. Страниц 1186. То есть, видите, у меня уже почти ветка прокачана на общий урон полностью. Дальше будем качать уже урон навыками. Так, дальше директ-магазин. Здесь просто собираем ежедневные награды. Так, и ивент, соответственно, карнавал. Собираем последнюю награду. Собираем ежедневно выполненные ивенты. Так. Я, пожалуй, здесь еще немножко докуплю. Еще раз повторюсь, если вам здесь алмазов не хватает, то не покупайте, соответственно. Так, отлично. Все. То есть завтра, получается, мы их соберем. Эти награды завтра, получается, последний день для получения вот этих наград. А сегодня последний день выполнения вот этих заданий. Так, здесь, соответственно, собираем ежедневные задания. Берем сундучок. Здесь. Так, завершите события воспоминания. Ага. То есть, получается, по 24. То есть, сегодня я их соберу. То, что сейчас выполняется. И здесь еще получу награду 15 бутылочек. Так, отлично. Дальше переходим сюда. Открываем здесь 100 бутылочек также. Что-то я даже алмазы забыл смотреть. 150 алмазов. Так, 650 алмазов. Здесь всего 50 алмазов. 100 алмазов. 250 алмазов. 100 алмазов. Так, все, наверное, да? Даже опять лишку открыл. Ничего страшного. Так. Вот. И получается то, что мы
закрыли все задания. Все, то есть получаем таблеточки. Так, и здесь все, то есть полностью все задания закрыты. С запасом даже, ну потому что я покупал дополнительно за алмазы там немножко. Так, рейтинг. В рейтинг, насколько я понимаю, я не попадаю. Или не попадаю в топ-100, потому что требуемое количество очков для входа в общий рейтинг 200, а мне 423. Но рейтинг не показывает. Наверное, потому что показывает только первую сотню. Сколько дают наград, я не могу сказать, не помню. Ну, посмотрим в конце события, что там и сколько будет. Вот, ну, в принципе, можно... Так, вот, песня славы, открыть нового избранного. Вот, давайте мы его активируем. Так, давайте зажигать сколько есть. Так. Кто из них только лучше, непонятно пока что. Так. Давайте мы его попробуем повысить. Вот, сразу смотреть урон светом, сколько сразу. Общий урон. Ну, все, здесь уже надо повышать, соответственно, его звездность. То есть продвижение, чтобы дальше прокачать. Они, в принципе, одинаковые, да, насколько я понял. Как я понял, вот это самые крутые. Итак. Нет, не самые, вот эти самые крутые, да. Так, ну, может быть, когда-нибудь их откроют тоже. Будем также брать. Все, здесь мы все выполнили. Все замечательно. Ну, соответственно, подняли немножко статы. То есть подняли урон света. Нормально так, в принципе. Все. Соответственно, в принципе, на сегодня все. Дальше уже будем продолжать копить. Смотреть, что из этого получится. Ну и двигаемся к нашей цели. Это... Что у нас там получается по БРу? Сколько там? 1 триллион получается у нас, да? Вон, будем идти к нему. Так, все. Всем спасибо, что смотрите, лайкайте, комментируйте. Подписывайтесь на канал обязательно. Все, всем пока.